Всем привет! Шалят парни. Игорь, сними, пожалуйста. Сними. Юра, постой! Давай. С разбегу, да, чтобы брызгал было. Чтобы мы тоже были. Цена не будет! Как ты считается? Назад! Все, доездились. Все снимают, двое стоят. Тяжелая артиллерия пошла. Спасибо, друг. Давай, давай, нормально идешь. Оп. Вот это тема. Меняюсь на квадрик.
тут выезжай, така, блядь. Ваша трасса там! Давай, давай! Смотри, эксперимент! Поехали! Что, поедем? Конечно. Ну что ты? Я не знаю, я на автомате вижу так, что у меня есть машина, у меня автомат. На автомате я может очень возьму. Не знаю, автомат. Наташ, смотри, как я поеду. Я боюсь. Может, там я поеду? Ага. Как всегда. Расскажи, Юрец, как ты сюда попал. Слов нет, не надо, я не помню. Ну расскажи, как ты сюда попал-то. Куда попал? Где мы есть? На Волге где? Ну, в каком месте Волга? 11 В Астрахани или в Твери? Большая Волга. А, Вася, а ты-то хоть помнишь, как ты сюда попал? Не, пьяный был, привезли, бросили. А вот еще, наверное, на рундолетке. А вот Наташа стоит. А вот я. Как же я-то? А я вот так, я. Да. Съемчик такой. Никто не снял рассвет в лесу. Вот оно, солнце. А вот Филимош стоит. Рот открыл, жрать хочет, наверное. Где вещи укладывают? Вот мои вейдерсы. Ага. Записывай ходы. Сколько грунта оттуда выдрал? Ослабь лебедку. Ослабь. Мне дай лебедку. Лебедку дай сюда. Сейчас за зигзагом.
Ветка. Сюда ее. Все.